Ты слишком много о себе думаешь. Считаешь себя объектом всеобщей ненависти? Да у тебя мания величия. Именно потому живу тихо и незаметно, чтобы никому не мешать. Когда всем все равно, есть ты или нет, только лучше. Никого не напрягаешь лишний раз. В этом мире есть и те, кто портит всю атмосферу одним своим присутствием. Это ты сейчас про себя? Да, потому я и пытаюсь без нужды с людьми не контактировать.